Здравствуйте, дорогие друзья, и добро пожаловать ко мне на канал, где мы с вами готовим косметику только из натуральных, чистых продуктов, которые найдутся, буквально на любой кухне или же в любом холодильнике. Дорогие друзья, сегодня я хочу с вами поделиться одним уникальным рецептом маски. Попробуйте угадать. Из корицы. Я даже положила вот такие вот, видите, трубочки корицы. Конечно же, в маску мы должны с вами добавить порошок корицы. И его нам нужно для маски буквально четверть чайной ложечки. Также нам понадобится чайная ложка меда. Мед может быть абсолютно любым. И столовая ложка сметаны. Я взяла такую жирную, она у нас 18%. И в дополнение мы с вами обязательно капнем 5 капелечек витамина Е. Мы с вами начнем с таких тягучих ингредиентов. Сначала отправляем сметану. К сметане мы выливаем наш мед. У меня мед, видите, он жидкий. Должен быть таким не очень густым, иначе будет наша маска очень плохо и тяжело вымешиваться. Теперь мы это перемешаем, чтобы мед со сметаной вошли во взаимодействие. И уже совсем скоро мы с вами добавим корицу. Вот видите, цвет меняет наша маска. Она сделалась таким вот приятненьким бежевым цветом. И сейчас, когда мы с вами добавим корицу, то цвет станет еще более насыщенным. Вымешиваем все это хорошенько. Все как обычно до такой однородной консистенции. И в завершении мы добавляем волшебный витамин молодости, витамин Е, 5 капель. Отставляем его в сторону и еще раз все перемешиваем. Вот наша маска и готова. Смотрите, какая она простая в приготовлении. Буквально 3 ингредиента. А что она сделает с нашей кожей, это просто волшебство. Теперь, мои хорошие, обязательно сделайте тест на аллергенность. Это просто очень и очень важно, потому как корица, она очень такая аллергенная. И не каждый тип кожи ее переносит. Поэтому сделали тест на запястье. Буквально чуть-чуть подержите эту маску. И если не будет покраснения или каких-либо почесываний, то можем маску тогда спокойно наносить на наше чистое лицо. И встретимся через пару минут в ванной комнате. Мы сделали тест на аллергенность, умылись. И теперь на чистое лицо будем наносить нашу маску с корицей. Видите, маска, она не густая. Она такая немножко жидковатая. Но она такой и должна быть. Итак, по массажным линиям над пиалочкой, чтобы ничего никуда не капнуло, наносим эту волшебную маску. Друзья, запах, не передать словами. Тот, кто любит корицу особенно, а я думаю, тот, кто не любит запах корицы, то и не будет эту маску делать, правильно? Но, знаете, сразу ассоциация каких-то яблочный пирог с корицей, или еще какой-нибудь десерт вкусненький. Но если серьезно, считается, что корица натуральный продукт, и на нее аллергии ни у кого не может быть. Исключительно из-за какой-то персональной, личной непереносимости. Но все равно очень важно сделать тест, как я вас всегда прошу, чтобы у вас не было потом лицо какое-нибудь красное, в пятнах, чесалось, не дай бог. Ладно, не буду вас пугать. Теперь, что у нас сюда входит с вами? Немножечко корицы, да, это натуральный продукт, как я повторюсь уже. Много очень полезностей в ней. Антиоксиданты, витамины. И добавили мы также сюда сметану. Это аминокислоты, это продукт с жирами полезными. Отбеливающий эффект идет от нашей сметаны. Вот, наносим масочку, видите, несколькими слоями. Прям подсыхает, и опять следующий слой идет. Мед
Ну, о меде уже просто даже устала говорить, какой он полезный и какой он и омолаживает, и всякие повреждения заживляет, и кожу питает. И вот эта вот вся смесь, которую мы с вами сделали, это волшебная маска. Ну, вы знаете, будет эффект уже после первого раза. Вот честное слово, корица, она настолько как бы начинает возбуждать нашу кожу, да, кровообращение усиливается, и вы почувствуете после того, как вы ее смоете, эту маску, уже увидите первый эффект. Значит, касательно того, сколько держать маску. Как обычно, все мои маски мы держим 15-20 минут. Потом, после того, как она немножко подсохнет, мы ее смываем теплой водой, потом прохладной и наносим наш любимый уходовый крем. Маску обязательно нужно хранить в какой-нибудь баночке от крема или какой-нибудь маленький контейнер специальный косметический. Переложили ее и храним в холодильнике. Делаем маску раз в 3 дня, как бы курсами. Затем, когда у вас заканчивается этот объем, мы делаем перерыв на 1,5-2 месяца, чтобы у нас не было привыкания кожи к одному и тому же типу масок. В этот период времени вы можете любую взять из моих рецептов, у нас их уже очень много, и та, которая вам больше всего полюбилась, вы и чередуете ее с какой-нибудь еще. Я очень советую в период осенний, зимний делать такие маски, которые запахом пахнут. Допустим, это с корицей, можно сделать другую мою с какао, с кофе. В общем, вот такие вот, знаете, фруктовые какие-то масочки. Почему? Потому что, когда мы наносим такие маски, у нас идет выработка гормона эндорфин. Это гормон радости и счастья. И если такую маску сделать утречком, а еще посидеть с чашечкой кофе в спокойной атмосфере, то ваше настроение будет гораздо лучше, как-то вы будете бодрее, и ваш день сложится очень и очень хорошо. Поверьте мне, я всегда это делаю, и именно как бы чередую свои маски с запахами, именно я люблю делать в осенне-зимний период, когда вот это на улице такая влага, дожди, особенно у нас в Скандинавии, знаете, темно, утром просыпаешься, темно, идешь с работы, опять уже темнеет или уже темно. Вот. И такие маски, они будут нам поддерживать наш эмоциональный фон. Ну и, естественно, мы будем омолаживаться за счет них. Дорогие мои, спасибо, что были сегодня у меня в гостях. Спасибо, что вас становится у меня все больше и больше. Я вас всех люблю. Спасибо за ваши комментарии. И с вами прощаюсь на сегодня. До новых встреч, до новых полезных вкусных масок для лица или волос и вообще уходовых средств. С вами была любящая вас Виктория. Пока!